Сегодня у подруги была вечеринка. Много гостей. Я хорошо провела. На- Нужно поскорее найти выход. Проклятие. Что за шум? Надеюсь, он ничего не заметит. Долбаный компрессор. Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. Проклятие. Что за черт? А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Добро пожаловать.
Твою же. Что за шум? Долбаный компрессор. Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Нет. Что за черт? А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Нет. Что за шум?
Кто это там шумит? Похоже, я здесь не единственная жертва этого психа. А ну, живо Попробую открывай позвать на дверь. помощь, если кто-то будет проходить мимо. Ага! Где ты, черт возьми? Ах ты, тварь! Это из-за тебя он сбежал! Нужно сваливать через канализацию, пока он не вернулся обратно. Кто-нибудь помогите! Погоди, сейчас открою. Ага! Давай, бегом. Спасибо. Я уже думала, не выберусь отсюда. Скорее бежим подальше от этого места.